И всем привет! Сегодня мы будем играть в Slime Rancher. И да, тут вечно это обучение. Подпрыгни. Они издеваются. Я что, по-ихнему прыгать не умею? Во всех играх на пробел прыгать. Все, забросил. Так, открываем какие-то новые локации. И стоп, что это у меня с расширением экрана? Одну секундочку. Вот я все и починил. А то эти полоски резали глаза. Так, а ну стоять. Стоям, кому говорю. Вот, нормально. Лорд. Вот, все, поймал. А нет, инвентарь не забит. Нормально, нормально. Тут есть еще. Получена вкусная еда. Ну это да. Вы чё? Вы чё маленьких обижаете? Вы чё? Ладно, они не жрут маленьких, но они жрут тех, которые вырастают. Я спас несколько куренков. Цыпленков. Ну вообще тут есть куркуры и эти. Кукарикуны и как их, я не помню, маленьких цыплят зовут. Я не помню, как их называют, но все же. Так, слаймиков мы наловили. Да. Подсказка, ты можешь уже исчезнуть, ты мне больше не нужна. Ну я тебе серьезно говорю, подсказка, ты мне не нужна больше. Так, сейчас мы их должны покормить, чтобы в дальнейшем получить от них плортики. Вот те вот классные, милые плортики. Ладно, они пусть кушают, потом их соберу. Так. Извиняюсь. Собираемся. И... И вот у нас первая денежка. Ну, для начала надо прокачивать вот эти вот загоны. Я считаю. Азы ты освоил. Азы, алмазы. Нет, это вообще самое. Вот. 500 этих надо насобирать. Ты куда идешь? Да не надо себя на черный рынок продавать. Лучше живи здесь в загоне со своими братишками. Блин, как бы собрать эти плохты, не захватив этих слаймиков? Аккуратно. Аккуратно, кому? Ладно. Буду делать так, как я это делал раньше. Просто засасываю все и потом выбрасываю все, кроме плортиков. Есть такая тактика. Им ничего от этого не будет. А вот я получу нормальные плортики. Я вам сейчас верну вашу морковку, кто еще не наелся. Побежали и эту партию продадим. Вообще, не думаю, что это правильно, но это очень удобный выбор купить в начале такую вещь. Это удобно. Невыгодно, да. Неправильно, да, но удобно. Купить. Ну, вот. Обычно я этим обзавожусь в последнюю очередь. Ну, думаю, вы понимаете, почему. Лучше сначала купить какую-то защиту, чтобы они так не прыгали. А когда они подрастут, вот это будет жесть. Ну, как подрастут? Именно... Как бы это объяснить? Их станет как бы больше, они станут больше. Блин, на какую это кнопку я забыл? Это еще надо куплять, точно. Точно. Теперь плартосборник будет со временем собирать все. И кого это я вижу? Цепчерик! Вот как их зовут. Цепчерик. У меня еще нет курятника. А сколько стоит курятник? Главное, чтобы к курятнику не добрались вот эти вот маленькие проказнички. А то прощайте курки. Ладно, побежали еще.
что-нибудь найдем, добудем. Так, есть у вас тут плорты на месте? Есть. Кстати, не советую пихать в один загон кучу этих слаймов. Они друг на друга выкарабкаются и вылезут оттуда. Так что не советую. Эти голодные, им плохо. Ловите, покусайте. Блин, на всех не хватает. Ну ничего, я вас заберу в свой загончик, где вы будете кушать и будете счастливы. Так, туда мне лучше пока что не пихаться, а то вылечу в море, все потеряю. Ну как все? Все, что в инвентаре. Вот еще один цепчерик, надо его спасти. Да, странно, что я собираю цепчериков, чтобы, да, их помещаю за городу. Но я этим им жизнь спасаю, потому что их съедят вот эти вот маленькие слаймы-проказники. Я ведь знаю этих маленьких проказничков. Так, ладно. Спасать цепчерик, пока ты не вырос. А то если вырастешь, тебя схамают. Прям возьмут и нет тебя. Нет, такие милые они. У них еще такой подбородочек красивенький. Так, ладно, я по идее набрал немного плортов. Пойду попробую их продать. Ну как попробую? Продам? Что тут пробовать? А вот когда будет джетпак, вот это будет весело так летать. Ну, конечно, пока его не прокачать, он будет недалеко, не сильно летать, но все же. Вот что-то будет. Главное, цепчериков туда не вкинуть, а то прощайте цепчерики. Куркура! Куркура! Ее же тоже схам. Вот ее уже могут схамать. Куркурица. Вы неправильно написали, не куркурица. Я сказал куркура. Значит, будет куркура. О, спасибо за плортик. Но беги к себе в загород. Быстренько. Шустренько. Кабасиком лети. Вот. Молодца. А, вижу. Вижу еще куру. Куркура, стой! Стой, куркура! Вот, все. Поймал. И плотик, разумеется. Лучше в первый день как можно больше продавать, потому что курс-то на розовое быстро упадет. А по маленькому курсу много не заработать, и говорю вам сразу. Вот, вижу, что уже немного собирала плортики. Но опять же, не советую вам в начале развития покупать эту штуку. Я просто уже давно играю и знаю, что она может помочь. Но просто очень долго всех собирать. Так. Маловато плортиков. Нужно больше плортиков. 5 это, по-вашему, много, да? Нужно еще больше плортиков. Так, ну вообще надо нам закупиться плантацией, потому что без нее будет, ух, как плохо. Потому что ходить по еду это не вариант каждый раз. Ну блин, куда девать куркурицу? Ведь сначала нужна еда. Тем более нужен образец, чтобы ее посадить. Плантация. Узнать больше, так, купить. Вот, вот так вот. Осталось только что-то сюда посадить. Что-то. Здесь, конечно, есть бонусы. Вот такие вот. Вот слайм-пугало реально полезная вещь. Если не хотите, чтобы слаймы раньше времени все пождали. А тем более, если не хотите, чтобы пришли чужие слаймы, а не ваши. И все пождали. Ведь когда все ждут, это плохо. Так, птички летают.
А я без джетпака не могу летать. Скорее бы эту энергию уже прокачать. Ну, воду я пока что собрать не могу, потому что еще не прокачанный. Так, на этих лучше сильно не наезжать. Надо будет где-то потом вот такого вот сделать. Видите, какой громадный? Это смесь обычного розового и этого. И как его? Синенького, короче. Ай-ай! Вот прокачаю я импульсный заряд. И буду... Вас же тут съедят! Быстро! Эвакуация! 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 Вас съедят уже в дикой старости вашей. У меня... Да? Когда вы уже постареете у меня дома, вот тогда вот уже вас смогут съесть слаймики. А вот сейчас вы еще холёсие и молодые, а некоторые вообще дети. Эвакуация, эвакуация! Может... Нет, стоп! Не ешь его, я тебя спасу! Плохой слайм хотел съесть бедный... Цыпчик, ты упал? Вот все, спас. Вы чё к Цыпчирику лезете? Ах вы ж проказники. Нет, ну вы понимаете теперь, я же говорю, что они проказники. Вон еще один Цыпчирик. Вот это я забацаю курятник. Будет курятник прям богатый. Это понравится таким этим сереньким в общем, сереньким таким котятам, типа слаймовым котятам, которые любят мясо. Они так будут вдвое больше плоти приносить. Так, я правильно иду? Потому что когда я в первый раз играл, я тут жутко терялся. Так, надо продать эти, пока курс не изменился. Если он еще не изменился. Нет, он еще не изменился. Так, 172. Ну что ж, не густо. Не густо. На этаж 350 надо, это 350, 425. Ну, в общем, сюда надо много. Кстати, автокормушку не советую покупать. Лучше набросать им просто в загон еды. И они со временем, когда им это нужно будет, будут ее есть, и у них будет все хорошо. А так они будут голодовать, пока эта кормушка не будет им давать еду. Короче, поверьте мне, эта кормушка злая. И она не дает им покушать, когда им это нужно. Лучше пусть они вот так вот валяются на земле, и не будут время от времени сами его есть, и будет, ну как бы, им лучше. И больше плортика у вас будет. Да, я знаю. Я фейлик, я косячник, и я закосячил и зафейлил. Я не посадил эти пого-фрукты. Нет, ну вообще, вроде бы, вот эти больше любят эти, но там вроде бы синих любимая пища, это вот такие вот пого-фруктики. Так что синим-то надо помочь. Ведь они будут вдвое больше плортиков давать. Вот такие вот. Любят сильно кушать эти. Ну, в общем, вот этот вот слайм, который синий, он... Ай, куда я побежал? Прощайте все. Прощай, инвентарь. Ничего, зато утро сразу будет. Вот, появилось снова это. Ага. А не надо было мне клубнику просить? Мне как бы еще рановато к ней. Тем более за такую-то платью. Такое я и сам могу, в принципе, додать. Ищем. Вот, нашел. Если я не ошибаюсь, то это их любимая еда. Подождите, я сейчас на паузе проверю. Нет, я ошибся. Сердце свекла их любимая еда.
Ничего, я точно помню, что вот у кого-то кто-то любит морковку. Не помню кто, но помню, что кто-то ее прям обожает. Так что пусть будет про запас. А вообще и те питаются вот этой штукой, и им нормально. Я вспомнил и понял. Оказывается, таки нужна морковка, потому что синие едят только овощи. Ну а богофрукт это, ну, разумеется, это фрукт. Смотрите, они голодные, а когда они станут вообще голодными, они будут вообще жесткими. У них так откроется рот, они будут не то что злыми, а печальными, умирающими. Короче, им будет очень-очень и очень плохо. Не советую их доводить до такого состояния. И, блин, еды не на всех хватает. Слаймы там скоро соберутся. О, нормально, да? Вот про что я говорил, чем эта штука хорошая. Даже все эти не влезли в инвентарь. Ну ничего, со временем инвентарь будет на 50-очке, и можно будет брать по 50-очке с каждого этого. В каждый слот. Да и слотов будет побольше. Вроде бы 5 или 6. Или же 4, я не помню. Так, ведь я уже давно эту игру не играл. Так, сколько... Так, денег нормально. Мне кажется, или слишком много слова «так». Ага, а сейчас мне не так нужен курять. Ну, это вообще в начале развития бесполезно. Пруд вода, но это уже когда разовьешься. Так, еще больше не собрали. Надо прокачивать вот этот вот, и тогда сделать более хороших и мощных слаймов. Так, ну на ловочную сеть мне еще не хватает немного. Высокая свежесть. Пока что шарманку куплю. Она будет их успокаивать немного, и они будут меньше беситься. И прыгать же будут не так высоко, разумеется. А я таки пойду, возьму тех, чтобы скрестить. Синеньких пойду найду. А, маленькая еще. Так, мне сюда? Нет, мне не сюда. Это уже потом. Туда надо будет сходить, когда уже будет у тебя много чего. И будет зачем туда ходить. А сейчас... Ты что такой злой, а? Ты что такой наглый, злой? Так, а ну... Выкинул бы тебя в океан, но, боюсь, я его не найду. Но и так сойдет. Думаю, что ты полетел в океан. Такой беспалевный. Ай! Вот это беспалевный подобрался. Действует спецназ. Такой подбирает. И это, по-вашему, защитник? А, ну он хороший, он улыбается. Ты живи, я тебе даже помогу. Нет, немножко надо таки подкинуть хочу. Ты не попал. Там еда есть. Держи, там будет тебе халя, все, должен быть. Ну, вообще, впрочем, как хочешь, можешь вернуться. Я тебя не заставляю ни в коем случае. Так, мне бы еще плорт от вот этих вот скалистых слаймов. И было бы вообще нормально. Нет, ну потому что есть вот эти вот... Тут есть эти плорты, про которые я говорил. Ты злой. Ты веселенький, добренький. Так, вот это нам... Вот это надо. Я же говорил, что их всех эти уничтожают и сожрут со временем. Говорил. Вот их и уничтожили. Вот. Скалистый плорт есть. Один. Но все же есть.
И пока что я его продавать не буду. Пока что он мне пригодится в других целях. Шагаем по дорожке и бежим сюда. Бросаем мы вот этих. Хотя, впрочем, пока что продам. Пока что лучше продать. Хотя, в принципе, 26. Но это все равно больше, чем чем наш курс теперешний. Так. И пойдемте-ка ночки 3 поспим. Нет, 2 такие 2. Может быть, вы спросите, зачем? Кстати, вот это то, что я хотел выучить. Пульсная волна. Я знал, что они сбегут, но все же. Морковка. Это было, чтобы выросло много морковки. И наши любимые слаймики нормально покушали. И дали же плорт, разумеется. Кстати, лучше их слишком много не заводить, иначе лишних придется выбрасывать. И лучше всего это делать в океан, иначе будет неприятность в том, что они будут возвращаться. Но океан уничтожает слайма, слизней, так сказать. Но оно и странно, наверное, соленая вода разъедает их. Мое подозрение. Так, побежали. Так, ладно, Ура. Пока что у меня нет курятника, не говорите, что я злой, но так надо. Аж сюда за едой потянулся. Ай! Тех, кто будет бить хозяина, я буду выбрасывать отсюда вообще. Нужно срочно копить денег на высокие стены, иначе будет плохо. Иначе все будет очень печально. Очень печально. Прям печальнее некуда. А синие плорты, может быть, соберете, пожалуйста? Ладно, видимо, сегодня еще не давали синих плортов в плодах. Там кто-то был. Синий? Ну, пожалуй, ты тоже. Полетишь? Те, кто сбегает из загорода, лучше их избавляться, потому что они лишние, и они будут так делать каждый раз. Либо же просто их на полянку делать. Вот сюда вот можно вот этих вот. Вот этих можно и сюда, в принципе. Но вот синих лучше сюда не ставить, иначе появятся тут другие эти синие. В общем, будет немало проблем. Их лучше либо же туда, где они обитают, куда-то легко идти долго. Либо же есть такой вариант просто 3, 2, 1, 3. Все. Прости, прощай. Так, у меня тем временем 20 плортов розовеньких. И за это можно, думаю, разжиться. Давайте, кушаем, амнямаем. Прям как в игре Амням. Вот, появляются такие плорты. Их скоро будет больше и больше. Пока что я вот это вот продам. Побежали. Побежали. И собрали. Маловато. Вот не хватает такого, что ты можешь, чтобы можно было так нажать, потянуться рычаг на сборщике. И он собирает тогда, когда тебе нужно, а не время от времени, как он это делает. Знаете, среди вот таких вот больших и мощных слаймов, особенно если они опасные и колючие, собирать плорты самому это нереально. Здесь нужен автомат 100%. Я, кстати, знаю, где растет сердце свекла, и поэтому можно будет увеличить прибуток синих этих плортиков.
Прощай, братишечка. Я сказал прощай. Полетел отсюда. Будем учить тебя летать, хорошо? Полетел отсюда. Надо в бок лететь, а не вперед, а не вверх. Ой, как же с ними... Туда лети. Да выше чуть-чуть. Ты издеваешься, верно? И что самое главное, спокойствие. Улыбаюсь, у меня все хорошо. Ладно. Сейчас я уже накоплю деньги. Стоп. Накопит один деньги, когда их хватает. Ну, наконец-то. Так будет побезопаснее, я вам говорю. Так, а сейчас я попробую сбегать за одной какой холесой штукой, которая должна нам помочь. За сердце свеклой. Плортиков тут, конечно, немало, но потом соберем. Цып-чирик. Милый цып-чирик. Я тебя заберу от этих опасных дядь. Ну как, это слаймы, они какие-то немного странные. Сомневаюсь, что это дяди, но все же. Я тебя спасу, цып-чирик. И тут, внимание, тут лучше быть либо же с этим, либо с джетпаком, либо же с умениями паркура. Говорю вам сразу. Если у вас нет ни того, ни другого, лучше с вами сюда не лезть. А то все может печально закончиться, и вы потеряете все вещи. Давай, цып-чирик. Ты впереди. Что там, разведай. Только не упади, смотри. Тут на самом деле стрёмно прыгать. Я же говорил. В следующий раз попробую сверху спуститься. И вот, никто не выпрыгнул. Ну вот слава богу, слава богу. Плортики. Мне нужны плортики. Потому что плортики это равно денежки. А денежки равно новые слаймы, новые загороды, новое оборудование. Но... Да что я рассказываю? Тут и так все ясно. Видите? Было по 14, уже по 8. Я же говорил, что курс будет падать. Тут ну что? Ага. Пока что у меня сереньких нету. Мяуровых слаймов. Если говорить их неправильное название. Побежали. Все я вливаю в этих слаймов. Себя наконец прокачаю. А себя можно прокачать тут. Ну вы видели, как там открываться? Это не сразу, не в первый день. На смотрите, тут будут такие открываться. Импульсную волну или водяной отсек. В принципе, вот это поможет защитить их от варов. А вот это поможет откидывать. Короче, сначала вот это. Потом куплю и вон то. И теперь я наконец-то смогу сделать вот так. Вы что, наглые? И теперь, если на меня кто-то будет бежать и атаковать, я не дам ему на меня напасть. Мне будет хотя бы не страшно за себя. А вообще водяной отсек можно еще использовать не только, чтобы новых слаймов и так далее. Можно еще не иметь радиоактивных слаймов, если тут такие зеленые, вокруг них такое поле, которое радиоактивное. По ним стреляйте водой, все. Они милые, не радиоактивные. Ну как, милыми они навряд ли станут, а вот радиации они точно избавятся от радиации.
Не спрашивайте, зачем я это все собираю. Слаймов я сейчас сюда верну, а вот лортики и все остальное мне еще пригодится. Собираем. Ты куда лезешь? А ну, брысь отсюда. Наверное, надо было его отправить в другую сторону, да? Ладно, ничего. Переживем как-то. А теперь слаймиков выбрасываем. И тогда мы залутаны. Можем разве что вот так вот еще по поверхности пробежаться. И не будьте, что слаймы и мы кончатся. Они тут, как видите, спавнятся. Так что можете их смело брать, выбрасывать, выводить. Ну, в общем, мешают выкинуть. Помогают оставить. Я думаю, что это не приносит плоды? Наверное, надо быть внимательнее. Денежка? Я на тебя надеюсь. Так, нормально. Скоро 350. Ну а что будет дальше, вы увидите в следующей серии. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал и хотя бы просмотрите это видео до конца. Это, наверное, надо было говорить в начале видео, да? Ладно. В общем, всем пока.